Любовь, она до слов и мыслей, в ней абсолютность бытия. Она источник этой жизни, как восприятие тебя. Через любовь любая форма приобретает силуэт. Так мир квантуется любовью во временных потоках лет. Но суть любви не временная, в ней вечность отразилась вся. Ты ощущаешь бесконечность, открыто, искренне, любя. Любовь сейчас, а не когда-то, творит волшебные миры. Мы окунаемся сегодня в природу этой тишины. Здесь тишина, покой и свежесть являют данности момента. Мы благодарны бесконечно за этот жизненный сюжет. Он может быть каким угодно. Картина мира предстает такой, как сами осознаем свой совершаемый переход. Но переход лишь только в мыслях и в представлениях живет. Мы испытаем все падения и совершим волшебный взлет. Любовь не может быть какой-то, она безличностна всегда. Лишь мысли все разъединяют и разделяют без конца. Но до ментальных комментариев есть твое чувство бытия. Это и есть любви сценарий, театр вечного тебя. Это живой вселенский импульс. Он в каждом атоме живет. Пульсация благих вибраций на крыльях радости несет. Так безусловная любовь сегодня в каждом расцветает и до любых сердечных слов реальность нашу представляет.